Если у вас скрипят суставы, это первый признак того, что у вас нарушение солевого обмена. Вам срочно нужно обратиться к доктору-нефрологу и принять лечение, которое он вам посоветует. Но самое главное, что я вам посоветую от себя, вы должны обязательно заниматься пилатесом, потому что суставы – это такая часть нашего организма, когда они требуют, чтобы вы их тренировали. Каждый суставчик можно потренировать, но обязательно это только после помощи врача. Поэтому не забывайте о себе, ведь мы создаем себя сами.